Всем добрый день! В сегодняшнем видео я хотела бы рассказать о налогообложении именно на доходы. Ну, не прям конкретные цифры, но смысл, как вообще в Японии происходит это налогообложение и почему японки, женщины, замужние, чаще всего работают именно на подработках. Помимо того, что, конечно же, на подработках работают и студентов много, и там одиноких, и сейчас, так как могут найти работу, многие тоже не могут, если не устраиваются, там у них фирма разорилась, либо сократили. Также какое-то время, естественно, люди работают в любом случае на подработках. Но есть еще и другая категория людей. Это замужние женщины, и они в больше половины случаев, наверное, где-то процентов 70-80 работают именно, если работают из работающих, работают именно на подработках. Почему же, вопрос встает, они не устраиваются на нормальную работу? Да, конечно, можно предположить, что не хотят работать именно целый день, там все это тоже есть, конечно. У части, опять-таки, из этой процентной части есть то, что не хотят работать полностью с утра до вечера, от А до Я. Но есть и другая категория, которые, в принципе, были бы рады работать, в принципе, и полный день. Но есть одно «но», что налогообложение на доходы в Японии сделано так, что учитывается, тебя облагают не с твоей только зарплаты, сколько ты, как у нас именно определенная ставка процентная идет зарплаты. В Японии, в отличие от этого, если женщина замужем, при налогообложении, и у нее превышает доход, который определен больше в год, если ты получаешь в год больше, это около 10 тысяч долларов, то идет налогообложение. То есть, если у тебя не превышает, в принципе, ты можешь не платить налоги с дохода. Если у тебя превышает, то ты подаешь на налогообложение, ты должна делать отдельную страховку именно на себя, хотя, в принципе, в семье она делается, но именно на работающего. И страховку в плане того, что ты должна отчислять именно в пенсионные фонды, естественно. И это налогообложение, ставка, не стабильная, не одинаковая у всех. Эта ставка будет зависеть, они рассчитывают. Я сколько не пыталась узнавать, то есть сумму никто не может назвать точную. Как мне все время говорили, это зависит, надо посмотреть, сколько получает муж, сколько на иждивении детей, и из этого будут, то есть, приобщать к вашей зарплате. Будут смотреть, чтобы вам заплатить налог на доходы, вы показываете не только свою зарплату, к сожалению, но и зарплату полностью всей семьи. То есть, сколько получает муж, если есть работающие дети, то дети тоже. Если не работающие дети на иждивении, то показывать, сколько детей. И от этого, в зависимости, какой основной доход у мужа и сколько детей у вас, то идет уже, рассчитывается ваша конкретно для вас ставка на определенную сумму именно для семьи. Что очень-очень невыгодно и довольно-таки получается большой процент, так как считается, в принципе, они считают, если зарплата у мужа нормальная, то женщина пусть сидит дома и занимается детьми, и не обязательно работать. То есть у них определенно есть какие-то категории, что если меньше этого, хотя меньше, у меня есть знакомая, который муж получает не особо много, где-то около 2000 долларов в месяц, и все равно она будет платить повышенную ставку, потому что, в принципе, при желании можно на эти деньги прожить. И не обязательно ей работать. А если работать, то на подработках, пожалуйста, работай, но чтобы не превышать лимит, который именно составляет где-то, который, да, как я сказала, около 10 тысяч долларов. И поэтому она также работает на подработках. И когда ты работаешь на подработках, те фирмы, где ты работаешь, они сами рассчитывают тебе количество часов, чтобы у тебя в год именно не было этого превышения. И дают тебе там определенное количество часов на неделю, там, на месяц. Если с начала года у них там очень много работы, и ты выходишь чаще, то когда уже подходит к концу года и идет уже отчетность по поводу того, сколько за год
ты заработал, то они подсчитывают и дают, соответственно, тебе работы значительно меньше на тот период, чтобы у тебя за год не превысило этого лимита, не превысил этот лимит. Возможно, это кому-то интересно, так как это очень отличается от нашего российского законодательства о налогообложении, где, в принципе, все понятно и ясно. Ну, невыгодно платить столько налогов, и получается, как я слышала, у многих, если подходит под эту категорию, то надо иметь либо устраиваться на очень хорошую зарплату, которая не будет съедать хотя бы половину твоих доходов, либо лучше на подработках, потому что если зарплата так себе средненькая, ты даже на 2000 устроишь, то ты получишь всю ту же в месяц где-то около 1000, может чуть больше, то есть фактически, ну, чуть меньше половины у тебя съедят налоги. И получается, все задумаются о том, а смысл ли столько работать, если тебе придется все заплатить налогов. Если кто не знает, почему именно в возрасте даже женщины, я имею в виду не молодежь, а работают на подработках, а не на обычной работе. Конечно, бывает и то, что некоторые либо не хотят устраиваться на постоянно, как я уже сказала, либо не могут. Такие тоже варианты, но не могут чисто потому, что на нормальную зарплату они бы, может, и устроились, но на такой средний где-то они не могут устроиться именно на хорошую. На среднюю им просто невыгодно, потому что это то же самое, что они будут работать меньшее количество часов, чтобы не оплачивать налоги, и будут получать ту же сумму денег. То есть, конечно же, как в любой стране, никто не хочет работать только на налоги. Если у тебя есть выбор, не превышать сумму, и можно не платить эти налоги. И на этом все, в принципе, и то, что хотела я сказать. Со всеми прощаюсь и до свидания.